Всем привет, короткое видео. Приехал на объект, пропалы две фазы. трехфазной сети. 380 вольт. <coughs> вот такие у нас скруточки получилось. Тут даже як мороз був, <coughs> Вода текла, замерзла сосульки вы силы, так сказать. Ну, все замерзло. Такое хреновое помещение. Еще просто скрученный алюминиевый кабель изолентой. Ну, а ВВГ 4 на 2,5 и 4 на 6 по самый кабель. Короче, две фазы пропало, до второго сарая найдет две фазы. Но оказалось, видео я не снимал, дальше, оказалось, что полностью кабель пришлось менять. 4 на 10. Новый кидать, АВВГ. Вот такая причина, холодная. Монтаж и просто так все скручивают и эксплуатируют. в керхер, сварка, насос глубинный и насос фекальный. Він внутрі поплавився коротше, кабель. АВГ на, на 4х2,5. На Причину ми встранили, новий кабель провели. Всім пока до слідчого відео.